Здравствуйте, дорогие друзья! С вами снова я, Царина Властимировна. Сегодня я вам расскажу о том, как отучить своего мужа храпеть. Для этого необходимо произносить заговор один раз в 4 дня. Произносится этот заговор от захода солнца до полуночи. Текст заговора такой. Медведь бурый с лохматой шкурой по лесу ходит, рычит, а как в берлогу ляжет, молчит, не рыкнет, не всхрапнет, дыхание не замкнет, так, чтобы и имя мужа ночью тихо сопел, а не рычал и не храпел. На храп укорот, на мое слово печать. Заговор читают негромко, регулярно, до получения заметного результата. Через 2 месяца вполне возможно, что храп полностью у вашего мужа прекратится. Желаю всем спокойной ночи. Всем пока-пока.